История человечества хранит много скорбных дат и ужасающих деяний, многие из которых пришлись на XX век, вместивших сразу две мировых войны. Одной из самых страшных страниц человеческой истории стала история фашистских концлагерей. Концлагеря не зря получили название лагерей смерти. С 1933 по 1945 год через них прошло около 20 миллионов человек из 30 стран мира. Из них около 12 миллионов погибли. При этом каждый пятый узник был ребенком. Для нашей страны это особая дата, так как около 5 миллионов погибших являлись гражданами СССР. В память о погибших и выживших ежегодно 11 апреля во всем мире отмечается Международный день освобождения узников фашистских концлагерей. Эта дата была выбрана и утверждена ООН не случайно. Она была установлена в память об интернациональном восстании узников концлагеря Бухенвальд, которое произошло 11 апреля 1945 года. В тумане сумрачного смога смерть окружала города. По мокрым рельсовым дорогам ползли в Освенцим поезда. Весь лагерь смерти был потоком и обнесен со всех сторон бетонно-каменным забором с колючей проволокой колонн. Он стал для пленных сущим адом, везде стоял тройной конвой. На каждой вышке с автоматом ходил нацистский часовой. В прогрызших крысами бараках у темной каменной стены на грязных скомканных матрасах ютились узники войны. Гнилой баландой всю команду кормил фашистский легион. И в снег, и в дождь над Биркенау стоял смертельный жуткий стон. Допросы были ежедневно, судом вершился приговор. Бригады гетто хладнокровно осуществляли свой террор. Плененных варварски пытали, травили газом, а потом до полусмерти избивали, срубая пальцы топором. Над стариками издевались, ломая зубы о приклад. С детей и женщин кровь сливали для сильно раненых солдат. Он через время слышен громче гул крематорных тех печей, и до сих пор в ушах грохочет тот звон колодок и цепей. Пусть каждый русский не забудет о павших жертвах в те года. Пусть память наша не померкнет в сердцах и душах никогда. С момента окончания Второй мировой войны прошло уже много лет. Кажется, это было уже давно, но только не для узников, которые лично прошли сквозь ужасы фашистских застенков. Биография этих людей – это настоящие уроки мужества для представителей подрастающего поколения. Сохранить память о них – священный долг каждого. Только сохраняя память о тех страшных событиях и отдавая дань уважения погибшим и выжившим в том аду людям, нужно надеяться на то, что подобное больше никогда не повторится в человеческой... Когда не было газовых камер, их расстреливали по средам и пятницам. Дети пытались спрятаться в эти дни. Теперь печи крематория работают днем и ночью, и дети больше не прячутся. Дети привыкли. Как вы живете, дети?